Разве я враг тебе, чтобы молчать со мной, как динамик в пустом аэропорту? Целовать на прощание так, что упрямый привкус свинца во рту. Под рубашкой деревенеть рукой, за которую я берусь где-то у плеча. Смотреть мне в глаза, как в дыру от пули отверстия. Для ключа мой свет, с каких пор у тебя повадочки, палачок. Полоса отчуждения ширится, как гангрена, и лижет ступни, остерегись. В каждом баре, где мы, орет через час сирена, и пол похрустывает от гильз. Что ни фраза, то пулеметным речитативом, и что ни пауза, то болото или овраг. Разве враг я тебе, чтобы мне в лицо до слезы точило? Я ведь тебе не враг. Теми губами, что душит сейчас бесчетную сигарету, ты умел еще улыбаться и подпевать. Я же и так спустя полчаса уеду, а ты останешься мять запястье и допивать. Я же и так умею справляться с болью, хоть и приходится пореветь к своему стыду. С кем ты воюешь, мальчик мой, не с собой? Не с собой ли самим, ныряющим в пустоту?